Бул МСМ коинчиктер, Салам достор, менин Машакурт. атым Сатаров Жолдубек. Силерге бир суроодо, силер кайсы кылымда, кайсы өлкөдө жашап атасыңар? Же кайсы реальностьте жашап атасыңар? Биринчиден, Кыргыз Республикасынын КГБ деген структурасы жок. КГБнын сотрудниги жок. Бизде ГКМБ эле бар. Же болбосо УКМК. Бизде УВД бар. Же болбосо МВД. И все. Эч кандай КГБ деген структура жок бизде. Ал СССРде болчу. Азыр жок. Биз Кыргыз Республикасында жашайбыз. Кыргызстанда андай структура жок. Дагы бир жолу айталайынбы? Кыргызстанда андай структура жок. Мой дорогой друг и брат Юруслан, 15 февраля 25 года. Обращаюсь к тебе, заключенному в тюрьме в Бишкеке. Я понимаю твое желание доказать свою честность и твою тягу к справедливости. Но, по-моему, ты неправильно воспринимаешь события, которые привели тебя к суду и к заключению в тюрьме. Дело в том, что ваши власти решили уничтожить МСП и заодно заработать, как это принято в вашей стране. Но они не понимают одного. Они не понимают, что за тобой стоят влиятельные люди в Европе, США, в Израиле, и мы не дадим им уничтожить тебя. Будут наняты самые лучшие адвокаты, будет проведена работа с американским посольством в Бишкеке и новым правительством США. Дело в том, что с самого начала Трамп провозгласил, что будущее за криптовалютами и искусственным интеллектом. Пример Бишкека может быть настолько негативной для Кыргызстана, что это будет бумеранг, который ударит по структуре и людям, которые выступают против тебя незаконно. Я не понимаю, почему президент Кыргызстана не вмешивается в этот процесс и стоит в стороне. Я думаю, его бездействие будет очень негативно воспринято. И возникнут вопросы по поводу свободы личности и бизнеса в этой стране. Мы знаем, что следствием занималась ваше МВД, собрала огромный материал и не нашла никакого противозаконного действия в МСН. Но после этого другая структура, КГБ, забрала эту папку и начала следствие и процесс заново. Для нас все понятно, все ясно и все прозрачно. Я надеюсь, что эти люди поймут, что они не отделаются теми действиями, которые принято было в Советском Союзе во времена Берии и других. Люди из КГБ, которые сдавали тебя, должны ясно сказать, что им нужно уничтожить МСП или уничтожить тебя и заработать. Я думаю, они хотят заработать на сворованных кошельках, уничтожить МСП и также уничтожить тебя. Мы знаем, что они хотят создать свою собственную криптовалюту с российскими людьми, а может и сами. Но они не понимают, что криптовалюта – это не монета, которая может быть связана и регулироваться государством. Если в криптовалюте нет свободы выбора на международном рынке, то это не криптовалюта, а это обман. То, что они хотят заработать на этом, это совершенно ясно, потому что это коррумпированные структуры в коррумпированной стране. Хотя ваш президент заявлял, что он следит за свободой бизнеса в Кыргызстане. В любом случае мы хотели бы узнать истинную причину и что они хотят. Повторяю, мы сможем решить некоторые вопросы, которые их интересуют, и забыть про эту страну как про страшный сон. Представитель КГБ Кыргызстана был на форуме в Дубае, он все видел и слышал, и он видел людей, которые там присутствовали. Это профессор Бен Дак, это Джордж Кушнер и другие люди из США, Британии, Швейцарии, Израиля и Саудовской Аравии. Перед ними выступал бывший премьер-министр Феликс Кулов, который рассказал, насколько свободна и демократична ваша страна и как хорошо делать бизнес и инвестиции в ней. Я думаю, после процесса над тобой это мнение не будет принято в международном сообществе бизнеса. Я надеюсь, что это письмо смогут прочитать те люди, которые приказали тебя судить и арестовать. Я думаю, они достаточно умные люди для того, чтобы понять, что все может закончиться большими неприятностями для них и для страны. Они не могут пользоваться методами советского КГБ в западных странах, ни в Кипре, ни в США, ни в Израиле, ни в других странах свободного мира. Я предлагаю им еще раз взвесить все обстоятельства, принять решение и сказать точно, что они хотят для того, чтобы закрыть эту парашу. Кроме одного, денег платить мы никому не будем, так как коррупция.
преследуется по закону в западных странах. Давать выкуп за людей – это методы террористических организаций. Все влиятельные люди, с которыми мы связаны, примут решение организованно подать иски в международные судебные инстанции с обвинениями в адрес Кыргызстана. Не забывай, что вскоре ты получишь статус резидента в Испании, как партнера в компании Salartec World. Я надеюсь, что тебя содержат в хороших условиях и не принимают мер для того, чтобы тебя уничтожить физически. Пока это письмо я передаю тебе через твоих адвокатов и надеюсь, его прочитают и другие. Если не последует положительная реакция на наши предложения, то будут приняты меры юридические и также сообщения в социальных сетях по всему миру и по всем структурам, связанным с криптовалютой свободного рынка, которые поддерживаются президентом Трампом. Еще раз подчеркиваю, что мы ждем внятного ответа от тех людей, которые приказали тебя арестовать и уничтожить. С уважением, твой друг и брат, Маше Крут. Анан туалетный бумагаңарды улам эле чыгара бербей элечи. Көтөрүп алып ары бери чуркай бербей элечи. Уят болуп атасыңар каждый раз, Силер чем больше это делаете, тем вот каждый раз клону болуп атасыңар силер, честно айтайын. Вместо того, что силер, мисалы, если условно силердин оюңар менен бололу да, макул, силердики прав деп эсептеген күндө деле силер себя, өзүңөрдү как мындай приличный, чоң компаниядай не ведете себя, а какой-то bir шарашкин конторадай. Понимаете? Если даже исключим все, что угодно, мен айтканымды, там, өкмөттүн обвинениясын барын исключить этип туруп, силерди укмуш компания деп айталы десек дагы, силер, то, что силер вот туалетный бумагаларды көтөрүп алып, Кыргыз Республикасында КГБ деген структура жок болсо дагы КГБнын сотрудники деп айтып атканыңар, это настолько, короче, клон экениңерди көргөзүп атат да.